Звезда не хотела падать. Желание загадав, я ей объяснял, что надо, и тыкал в звездный устав. Я ей намекал на возраст и предназначение звезд. Я врал, что подстелен хворост, и льстил, что прекрасен хвост. Вконец, исчерпав мотивы, я довод придумал жесть, что падать звезде красиво, что пошло звезде висеть. Светало, плодом без чрева, безжизненной глыбой льда, в упор на меня смотрела. Эх, не падающая звезда.